Здравствуйте, с вами мистер Редстоун, и сегодня я покажу, как сделать автоматический камин. Приступим. У нас есть что-то наподобие камина. Мы нажимаем на рычаг, камин зажигается. Нажимаем еще раз, и камин потухает. Приступим к постройке. Строим арку в 3 блока высотой и 3 на 3 строим. Роем углубление, ставим туда поршень. На него раздатчик. Здесь ставим факел, редстоун, факел. Сюда ставим рычаг, нажимаем. Сюда загружаем огненные шары. Закрываем все. И сюда ставим адский камень. Камин готов. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь.